ты повзрослеешь, это очевидно. И вовсе не обидно, что сморщится прекрасный рот и вылезет живот. Сейчас ты молода, весь мир тебе, но я пою хвалу судьбе, что приготовила такое испытание. Стать взрослой, перестать шутить и приступить к тому, что значит жить. Рожать детей и шить подушки, и ты, и все твои подружки обречены судьбой старух. И вместо белых тонких рук к морщинистым ладоням так за искусство мстит природа. И вот однажды в мартабре 2000 какого года на лавке старой во дворе, встречая мне неведомое лето, ты вспомнишь обо мне, ты проклянешь несчастного поэта.